Дамы и господа, смотрите, просто козырная кухня. Посмотрите, кухня у нас отдельно, где зона приготовления. Раковина у нас тут вообще блатная, посмотрите, это для питьевой воды. Это вот так вот мыть. Это вот так вот мыть. А это лучше не нажимать, потому что он во все стороны брызгает. Я тут нажал и немножко нашалил. Распрыскало везде. Это стаканы ставите мы. Сверху подсветочки, шкафчики. Здесь у нас холодильник на 2 створки. Офигенный такой, смотрите. Новье. Все новье. И также отдельно рядом с холодильником тоже полочки светящиеся. Духовой шкаф, микроволновочка. Все по фэншую, все заргут. И тут у нас панорамный вид и каминчик с такими подсветочками. Ну, там коллекцию можно влупить. Посмотрите, красота какая. Ляпота. Здесь световые линии, каминчик, прикайфовать, зачилить тут. А ты что? Вообще здорово. И конвекторное отопление. И вид на шикарный город. Снежок вот-вот начнется. Вообще красота невероятная.